а потом будете год вот говорить, а я его выполнять не буду, то счет я вам выставлю. Ну, правильно? безусловно. Да, хорошо, пожалуйста, Никита. Спасибо, уважаемые коллеги. Там... Спасибо за возможность высказаться. Традиционно высокоинтеллектуальной, это, конкретно этой аудитории. Знаете, были, конечно, так мысли, о чем выступать, но фактически сейчас дискуссия очень интересным ребром повернулась. И хочется такую мысль отметить. Знаете, много приходилось выступать в разных аудиториях. Причем часто в аудиториях, которая ну, не была настроена на ту волну, которую был настроен я. И одно замечание могу сделать. Никто никогда никого не убедил. Вот давайте подумаем. Экспертная среда наша неубедибельна по положению. Каждый приходит уже со своей точкой зрения. Она может быть немножко не так аргументирована, но она уже сформирована. Я не знаю, какие-то трансгенные или какие-то другие трансфакторы, в общем-то, работают. Наверное, какие-то менталитетные, но это за пределами. Но у нас очень предвзятое отношение. Я понимаю, что в Харькове есть одна предвзятость, и она имеет под собой основание. Галиция есть другая предвзятость, тоже имеет основание. Вот это вот из этой вот реплики, которую я буквально сейчас только для себя сформулировал, я хочу перейти к тому тезису, который хотел предложить вам на обсуждение. Потому что прежде всем, чем говорить, что нам делать, а мы решаем, да, вопрос, как нам это делать. И вот здесь одно замечание из долгого времени изучения истории государственности в Украине. Вы знаете, никогда Украина цивилизационного выбора в своей истории не делал. Никогда. И механизмов для такого цивилизационного выбора у нас никогда нет. Вот это вот наша раздвоенность, не договороспособность в этих вот принципиальных вопросах, я не имею в виду бизнес-вопросы, там все немножко иначе, она заложена очень глубоко. Ну, вспомните, нам хватает с вами общей, так сказать, подготовки, вспомнить там с эпохи Хмельницкого, Всегда была одна страна, другая страна. Народ был, как правило, за Москву, полковник Пушкарь, а Гетман Выговский был за Польшу. Приходили к власти при поддержке Москвы. Знаете, Москва давала централизованные ресурсы для прихода к власти. А придя к власти, тут же бежали в Польшу, потому что там легче использовать эту власть в своих интересах. Понимаете, вот тут надо подумать об этом. Мы формулируем очень много экономических, правильных и других постулатов, но они в принципе у нас почему-то не работают. Есть часть, которая уже за. Все, убеждать не надо, надо организовать. Есть часть, которая против, и мы ничего не сделаем, так сказать. Единственное, что эта часть против сегодня к организации способна намного меньше, чем часть за. Обратите внимание, что сегодня так называемые демократические силы, ну, находятся, если у власти трудно, то там полное, так сказать, находится сегодня беспредели. Только это дает возможность для какой-то самоорганизации сторонникам таможенного союза. Вот, это одна сторона. Мне очень понравилось выступление нашего коллеги представляю бизнес, некоизательство, вот, потому что такой анализ по категориям, вы знаете, главным противником интеграции с Россией в Украине, ну как историю скажу, всегда была старшина. Старшина. Причем старшина могла заниматься ротацией, ведь каждая новая ротация становилась опять противником интеграции с Россией. И вот только когда Екатерина, знаете, Запорожская сечь не, не была подавлена. Ее закрыли по причину полной внутренней неспособности к самостоятельному функционированию. Просто закрыли. Русские войска из Турции и сказали, ребят, хватит. Но Екатерина одновременно предложила включение украинской старшины в российское дворянство. И когда наша бунтажная старшина на одной руке получила возможность, так сказать, псевдо ну, псевдосамостийности, а с другой стороны, собственным крестьянам своим мозги вмыливать, естественно, они выбрали второе. Они выбрали социально-экономические привилегии. Поэтому сегодня, очевидно, действительно нужно с этой точки зрения подходить еще одна мысль. Наша элита способна делать выбор, но только в условиях вопросов самосохранения. И вот сегодня ситуация именно такая, что та часть элиты, которая в принципе менталитет, вот это трансгенное такое слово придумал, которое абсолютно не научная, потому что здесь нет научной пока категории, которая ориентирована на Россию более сегодня организована, чем та сила, которая прошла Майдан и которая получила такой фактор саморазрушения, с которого они еще не отошли. И вот в этих условиях единственный механизм, который, мне кажется, у нас есть, а я потом скажу свои замечания по поводу этого, это референдум. У нас сегодня есть закон, который говорит о императивном референдуме. У нас никогда его не было. Помните, как в Деголь во Франции? Референдум провели, Пятую Республику сильную, Министерство юстиции подтвердило, и все, Франция проснулась в президентской республике. У нас сегодня избирательная комиссия центральная констатирует правильность референдума, и он автоматически вступает в силу. Не случайно некоторые политические силы, которые объективно пророссийские, сначала выступали за референдум, так сказать, да, теперь почувствовали, что он есть. Но вопрос возникает же вот что: а способна ли наша сегодня, сегодняшняя политическая элита не только организовать этот референдум, может быть, способна, а отстоять его решение? И вот тут открытый вопрос. Я для себя такого ответа не могу. То есть у нас сегодня ситуация в Украине вообще уникальная. У нас самая сильная политическая власть, наверное, за всю нашу историю, своя внутренняя, которая в Украине, а не на Украине. То есть иностранные полномочия, которых никогда ни у кого не было. Ну, феминистский борт воевал, тогда война шла, тогда немножко другое было. Так вот, я не знаю, это пример для обсуждения. Способна ли сегодня эта политическая элита, вот эта власть наша, которая достаточно консолидирована сегодня, до выборов еще далеко, обеспечить результаты такого референдума? Потому что сопротивление будет очень сильно. Только потому, что оно будет, оно не может не быть. Только потому, что не может не быть. Вот. Поэтому я бы хотел бы, чтобы мы, кроме обсуждения, для чего и кому выгодно квитпродос, да, кому выгодно, еще говорили как. Как, механи как механизм обеспечения перевода к тому таможенному суду, который я действительно считаю, и всегда считал, в общем-то, если не панацеей, то определенным позитивным шагом для э, развития Украины. Вот э, вопросы проведения референдума, которые у нас сегодня есть, такой, инструмент, мне кажется, достаточно интересны, но не очень однозначно. Спасибо. России, там можно и союз по сравнению с оппозицией, скажем так. Две недели Верховная Рада работать не может. Парализована. А мы говорим о... Уважаемый ведущий, да. позволите да, что, это да, ваше да, приведение да, организовывать процесс, поэтому я не хочу выступать, так сказать, напротив, это не значит, что против. Дело в том, что псевдо-противостояние Верховной Раде и, и реальные процессы, которые в не нужно сравнивать. Там идут ритуальные бои. Они идут там, они в Печерском суде идут, они будут идти. Ну, народ крутится перед камерой, мы они один красный не футболки. Нет. Объективно, Майдан был колоссальным сбросом энергии вот этих вот так называемых демократических сил. Они получили колоссальный имидж энергетический, политический, какой хотите. Они еще не пришли в себя. Более того, сегодня пока нет очевидных, это отдельная тема для обсуждения, просто говорю свое убеждение, очевидных факторов их консолидации. Есть имитация консолидации вокруг кого-то. Вот. Поэтому я считаю, что сейчас уникальная возможность есть, продолжая выступление нашего уважаемого ведущего, что действительно сегодня есть возможность для элиты эти вопросы решать. Потому что оппоненты слабы, но это же не нам плюс, это и минус. Я просто с вашего разрешения короткую реплику по поводу процессов, которые идут в Верховной Раде. Знаете, если бы я был бы Виктором Петровичем Януковичем, я бы фракцию да, бы, деньги, чтобы не дольше что что блокировали Верховную Раду. Потому что это только пройдет 30 дней блокирования. Я получаю право, но не обязанность ее распустить. И это право не останавливается ни на 31 день, ни на 32 день, ни если Рада заработает, ни на 65. -й. Эта Рада уже навсегда у меня в заднем кармане влюблежит. Захотел и распустил. Не захотел, не распустил. Так что... А можно маленькую реплику? Да. То есть это реплика. Уважаемые коллеги, рада не была сессия открыта. Поэтому так юристы именно. сейчас разводят руками, что делать. Нельзя считать 30 дней сессии, которая не открыта. Сейчас ситуация намного да. более тупиковая, чем кажется. Нет, У -у -у. дело в том, что мы ведь живем в нашем государстве, мы знаем, как принимается решение. Обращение в Конституционный суд. Конституционный суд принимается. И, и, и мы знаем, какой будет ответ. Да, можно распускать формальное толкование такое. Да, господа, да, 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 поскольку у нас остается до перерыва формально 5 минут, так мы можем сделать это и 10, и 15, у нас есть на данный момент 4 просьбы о выступлении. Я собираюсь предоставить слово в следующем порядке. Сереченко Павел Васильевич, Матюшенко Педро Юрьевич, Макаров Геннадий Васильевич и Нисон Ройтман. Значит, но надо понимать, что вот минимум два, а скорее даже три человека будут после перерыва. Если я прошу предоставить слово мне, у меня график. Пожалуйста. А я решить не Хорошо, мы попробуем все. Вот, как было предложено. Но если затягивать... Я внимательно...